Успешным оказался финиш 2015 года для воспитанников секции «Самбо» США отдела образования города Тореза. 27 декабря в Горловке прошел открытый турнир по дзюдо среди юношей и девушек 2000-2003 года рождения, посвященный памяти заслуженного тренера Ермоченко. В турнире приняли участие команды из городов – Донецкая, Синоватая, Комсомольская, Горловка, Янакиево, Шахтерск и Торез. Наш город представляли четыре спортсмена, и все ребята заняли призовые места. Антон Булах стал чемпионом в весовой категории до 73 килограммов. В этой же весовой категории второе место занял Антон Немченко. В весе до 55 килограммов второе место занял Филипп Булах. А третье место в весе до 66 килограммов завоевал Анатолий Литунов. Все ребята являются воспитанниками директора и тренера-преподавателя по борьбе самбо Дю США отдела образования города Тореза Алексея Ромашова. Пожелаем ребятам в новом 2016 году мирного неба над головой, крепкого здоровья, удачи в будущих соревнованиях и красивых побед.